Да. Я могу быстро сказать, мне очень нравилось... Ну, но четко, мне очень нравилось, пока оно не стало мистикой. То есть пока была там нормальная какая-то история, и эта девочка мучалась, и там ну, я понимал, что девочка не хочет уйти. И как только девочка превратилась в что-то, для меня это ушло неизвестно куда, я уже не понял, чем закончилось и что происходит. Спасибо. Мне показалось, что если такая оригинальная ретроспектива с участием какого-то существа от, дяд от дяди Фрейда которая выкапывает из героини, ну, очень хорошо. Мне понравился вход. как раз то, что мне понравилось данное. Меня это впечатлило. Можно вам в камеру? Вы пишете для телевидения? Нет, пока нет. <связывая> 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 а почему вопрос Нет. Ну, Очень кинематографичным, я сама вижу. Я просто все вижу картинками, я картинками вижу, я пытаюсь также изложить. <связывая> вопрос возник из потому, что 70% текста, который я услышала, по моему мнению, это формат телесериала. У меня возникло чувство, что вы видимо работаете в этом. Работе, в этом <связывая> все, спасибо. У <связывая> <И связывая> меня продолжение тоже, это я перед этим, что осень было. Таким, из, либо это актерский состав, так внес такую ленту такого а, текста немножко с таким женского романа, и в начале мат, который там был, абсолютно неорганичен. Ну, либо это, опять же, ну как, он как-то не впитал. Не, неорганичен в начале мат? Вы слышали, как разговаривают пьяные женщины? Нет, не, не в том смысле. В не всей этой истории, то, что было в начале, а ну как-то вообще, ну как две разные и разные чайки. Mm -hmm. ну, Простите. Спасибо, и не еще спасибо. Пальцы спасибо. Пальцы. И очень смачные описания еды. Прямо как я хотела отметить поэтичность этого текста. У меня такое впечатление, будто я прочла поэзию. Вот, очень, да, у меня тоже непонятное ощущение от того, что здесь э, вначале это была психологическая драма для меня. Я так думаю, ну, ну, ну а, потом, а потом мистика, и я тоже подумала, почему. Ну, спасибо большое. Но метафоры очень, очень поэтичны, красивые. все люди имеют в своей жизни то, на что они заслуживают. И мне кажется, что э, вот так это все было представлено, не зря у этой женщины сложилась такая судьба, не зря, можно так сказать, как-то она ее наказала. Она, наверное, всю жизнь так ушла и подвела такой, ну, вот, к такому какому-то окончанию. И мистика мне очень понравилась. Ну, не знаю, зря не зря, для меня это для самой спорный вопрос, Может, Но тогда я зря вы, наказала. А когда бы, ну вот, ваша конечная идея, цель, вот, что вы хотели я ее хотела убить. Хотели ее убить. Вы хотели доказать за то, что она к этому пришла. Нет, я ее просто хотела убить. А, вы был реальный Подожди, давайте по знаку руки. Вот девушка взяли. У меня супер. Тогда, ну, как бы, вопрос, вот момент, когда. Вот девочка и кукла, вот он немножко такой, вот мне было сложно перестроиться, скажем так. Мне, мне интересно, когда создавалось. Ну, вы перестроились? Да, все. Ну, постепенно, скажем так. Просто вот что происходит. Просто вот вопрос, когда создавалась вот пьеса, да, изначально была задумка сделать что-то мистическое, или это так получилось? Да, изначально была такая у меня ну поругайте хотя бы, тут то все такое хорошее. Кто сильно поругать хочет? Автор желает Слушайте ругать. Хорошо парируйте, да, как очень сложно. А, вы поругать хотите. Ну да, конечно. Я не могу. Я не знаю, насколько я запомню эту пьесу. Несмотря на прекрасное прочтение актеров, спасибо вам большое. Актер Фу. ну, пьеса, она не вызвала у меня. Ну, мне не жалко героини. Вот как перед этим было я, пожалуйста, только не убивайте там вчера. И мне ее не жалко, поэтому я ее убила. но я, не чувствую, что это что-то вот, возмездие какое-то правильное. Мне чуть-чуть жалко, больше никаких... Но вы знаете, что жизнь несправедлива, поэтому она делает с нами все, что хочет. Честно скажу, я когда, ну, если надо было выбирать, я изначально твою выбирал. Я большинство пьес читала первую страницу и последнюю почему-то после сегодняшнего прочтения, уже увидев всю пьесу, я бы ее не выбрала, это себя так определила. Мне не хватило жесткости. Вот как-то вначале так классно смачно, вот я поняла, вот сейчас будет такая чернуха крутая. То есть я а ее потом ее... она не заслужена, я ее мало убила. И как то и все как-то перешло куда-то. Не, желчок. не, не, не хватило. Нет, жесткость. жесткость, жесткость такой, да. Спасибо, да? Ну, меня это все меня раздражал очень образ мужа, да? то есть он настолько положительный, что я таких людей в своей жизни вообще не встречала. А я не встречала. встречала. Я, потом очень нравилось, как читала вот девушка девочку, то есть вот это сюсюканье, она просто так резала стук, чтобы хотелось куда-то от этого сбежать. Ну, когда вот пошел монолог, когда вот девочка маленькая превратилась там что-то мистическое и надзидательное, я, честно говоря, не поняла, за что хотели, вот за, автор так ненавидел эту женщину. Это вот морализаторство, какое-то занудство. Я просто отключалась в каких-то моментах, когда вот что-то что давило, давило. То есть за что ее убивать, я так и не поняла. И у меня вопрос к автору, да, о выборе темы. То есть, от, откуда интерес к теме бездетной женщины? Вот так вот. Ну, у меня очень много знакомых семей, которые не могут иметь детей, они всякие всевозможными способами э, пытались это сделать, и я их решила пожалеть и сказать, что и люди, даже если вы возьмете приемного ребенка, не факт, что он вам будет полезен. Не выходи из дома, не выходи из дома! Ну, то есть они, как у мертвого, слишком функциональны? Ну, если действительно, то это реальные герои, которые живут у моей мамы-селе. в да, Это моя мама. Где? Вот это моя мама. Вот, вот это знакомая, э -э -э живет рядышком в селе. Вот это дом, то есть все реальные. это не Ну, поэтому сделаем другим, другим. Мы делаем не как в жизни, мы делаем... Ну, то есть как жизни, я пойду посмотрю в селе. Наверное, что-то Ну, как не в жизни, я потом переверну. Поэтому я хотела сначала показать как жизни, а потом как я себе перевожу. Давайте не указать! Хочу сказати, що мені дуже сподобалась п'єса, сподобався момент перевороту, але сам текст, який говорить дівчинка, вона стала цією сутністю, дещо наївне. Когда она становиться чим-то грамотно, сам текст, у якийсь на інший. Не ну вы же поняли, текстово. что она сказку рассказывает, да? Да, а не в потому что, в момент она не Спасибо, давайте теперь, да, я думаю, что слово... начинали с этой пьесы работать, э, я увидела вот, основную линию этой женщины, да, как она хочет ребенка, и как это ее желание иметь ребенка перерастает в какое-то там маниакальное, вплоть до, до права обладать, до права собственности, вот такое вот. Но потом я, мы обнаружили некоторые несоответствия там вот, с девочкой, я позвонила Яне, и оказалось, что там еще есть мистика. «Дитя тьмы», «Омена». Вот, вот я увидела реально фильм такой, вот не хоррор, не хоррор, вот именно вот эту мистическую драму, и там даже вот эти кадры, и символы, вот как они нагнетают, вот метод этих неприметных ассоциаций, вот, мы пытались как-то, вот, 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 вот ну, какой-то новый был э, язык, с которым мы сталкивались, с которым мы раньше не работали, вот именно благодаря тому, что Яна сказала, что это мистика, и мы пытались как -то.